Очередная ночь встретила Сашку Иволгина бессонницей, к которой он начинал привыкать. Мужчина уже 2 месяца работал охранником на транспортном складе. Работенка была не пыльная. Сиди на посту, поглядывая на мониторы, да пару раз за ночь совершая обход по безлюдным помещениям. Но в бочке меда появилась огромная ложка дегтя. Персонала на предприятии отчаянно не хватало. Когда Саня устраивался, ему обещали стандартный график – сутки через 2. Но реальность от зверей отличалась кардинально. Сашу стали дергать на дополнительные смены чуть ли не каждый день. Хаотичное чередование дневных, суточных и ночных смен привело к тому, что его режим окончательно сбился, а организм не видел разницы между днем и ночью. Вот и сейчас, в свой первый за неделю выходной, Александр уже 2 часа ворочался сбоку на бок, изредка поглядывая на часы. Стрелка неминуемо ползла к полуночи, а часы издевательски тикали, отмеряя драгоценные минуты отдыха. Смирившись с тем, что уснуть у него не выйдет, Иволгин с раздраженным вздохом отбросил теплое одеяло. Мужчина встал с кровати, протопал босыми ногами на кухню. Там он распахнул холодильник, и свет неприятно резанул по глазам, заставив мужчину зажмуриться. Он щурился на полупустые полки, решая, чем же можно перекусить. «Надо бы еды прикупить», — вслух вынес он вердикт ночной ревизии. Достав остатки докторской, он отрезал себе кусок, бросив его на хлеб. Запихнув в рот почти целый бутерброд, мужчина уставился на ночной пейзаж. На дворе стоял октябрь. Осень окончательно завладела городскими улицами, усыпала их листьями и залила дождевой водой, наполняя лужи и выбоины до краев. Температура ночью падала ниже 0, а из-за высокой влажности и порывистого ветра вовсе ощущалась ужасно холодной. Дожевав бутерброд, мужчина пошел обратно в спальню, решив посмотреть телевизор, да еще раз попробовать заснуть под какую-нибудь скучную программу. Однако едва он вышел в коридор, как услышал за дверью шорохи. Сначала Саша подумал, что ему почудилось. Он замер в коридоре, покосившись на дверь. Тишина. Хозяин квартиры расслабился было, но вдруг скрип, шорох и что-то похожее на робкий стук. Прямо в его дверь. Александр насторожился. Он не был ни суеверным, ни трусом, иначе не пошел бы работать в охрану. Однако, когда на часах полночь, а к тебе скребутся гости, невольно напряжешься. Мужчина тихо, пытаясь не скрипеть половицами, пошел к двери. Осторожно затаив дыхание, он посмотрел в глазок. На лестничной клетке не было ни души, да и вряд ли кого-то можно было разглядеть в этой темноте. Кто-то из соседей опять выкрутил лампочки. Саша хотел было уйти, но ощутил, как наступил на что-то гладкое и шелестящее босой ногой. Клацнув выключатель в прихожей, мужчина увидел, что некто подсунул под дверь листок, криво выдранный из тетрадки в клеточку. «Что еще за фокусы?» — нахмурился охранник. Крайне заинтригованный, Иволгин поднял записку. На листике корявым почерком и явно детской ручкой было выведено короткое послание, прочитав которое, мужчина едва не посидел от ужаса. «Помогите, моя сестренка умерла. Мне очень страшно». Мужчина, забыв о собственной безопасности, сразу распахнул входную дверь и выскочил на лестничную клетку. Однако в подъезде было темно и тихо, ни один звук не выдавал отправителя странной записки. Саша еще пару минут постоял, собираясь босыми ногами ссор на холодном полу подъезда, да в итоге вернулся в квартиру. Не мог же он ломиться в каждую квартиру посреди ночи. Вдруг это была чья-то нелепая шутка. Мужчина еще раз въелся глазами в записку. А что, если не шутка? Что, если кому-то и правда нужна помощь? Мужчина стал размышлять, представляя жителей подъезда. И тут он вспомнил, что в квартире напротив как раз живет пара с 2 детьми. Мальчонкой, который ходил в начальную школу, да совсем мелкой девчушкой. Саша осознал, что давно никого из них не видел. Конечно, он много работал, но обычно хотя бы раз в неделю встречал семью, которая частенько гуляла на площадке перед домом.
Решив, что лучше прослыть местным сумасшедшим, чем потом жалеть, что не попытался помочь, он быстро накинул на себя футболку и джинсы. Вступив в тапки, мужчина пошел к нужной двери и решительно позвонил. Сначала было тихо, но когда Александр хотел еще раз нажать на звонок, как услышал топот детских ножек. Через мгновение дверь распахнулась, и перед ним появился соседский мальчик. Его личико было белым, в красных пятнах, что выдавало истерику ребенка. Голубые глаза были мокрыми и красными от слез. «Привет, это ты записку оставил?» Сразу понял Саша, обеспокоенно осматривая ребенка. «Твои родители дома?» Вместо ответа мальчик судорожно всхлипнул и бросился к мужчине, обнимая его за пояс. Плечи ребенка тряслись, а речь была невнятной. «Спасибо, что пришли, дядя», — причитал он. «Моя мама в больнице, а мы были одни». Абсолютно растерянный Александр прошел внутрь квартиры вместе с вцепившимся в него мальчонкой. В коридоре стоял такой холод, словно мужчина вышел на промерзшую улицу. Да и кожа мальчишки, что жался к нему, была ледяной. «Стоп, боец!» — попросил он парня, пытаясь вспомнить имя своего маленького соседа. «Тебя же Васькой зовут, да? Васек, расскажи по порядку, что случилось, где сестра?» Мальчик вытер рукавом замызганной кофтой сопли и слезы и попытался рассказать мужчине свою историю, от которой Саша лишь больше бледнел. «Когда маму забрали в больницу, наш папа уехал», — всхлипнул малыш. «Папа сказал, что он скоро вернется, велел нам себя вести тихо. Сказал, чтобы мы вели себя хорошо. Дверь никому не открывали, с соседями не разговаривали. Он говорил, что если кто-то узнает, что мы остались одни, то нас украдут. Мы правда вели себя хорошо, только вот он не вернулся». Мальчик, все больше тревожась, сбивчиво объяснялся с Александром. «Мы не ели уже несколько дней, совсем нет еды. А сегодня я проснулся ночью от голода, а моя сестренка лежала и не шевелилась. Я так испугался, дядя. Я решил выйти и оставить записку, чтобы папа не наказал меня за то, что я его не послушался. Я боюсь, что он меня опять будет бить. Не рассказывайте ему, что я с вами разговаривал, пожалуйста. Я послушный, просто моя сестра Аня, она совсем не дышит. Я кричал ей, кричал». «Где твоя сестра?» — спросил Саша и тут же последовал за ребенком в дальнюю комнату. Мужчина сразу почувствовал, насколько в помещении холодно, хуже, чем в коридоре. Окно было открыто, наверняка его не закрывали все это время. Иволгин заметил маленькую фигурку на детской кроватке, сжавшуюся в комочек среди смятых одеял. Он бросился к девочке, сразу проверяя ее пульс и сердцебиение. Сначала Саша был в таком шоке, что не мог услышать слабых ударов детского сердца, потому что собственное набатом бьющееся в груди и висках все заглушало. Но вот он услышал, что в девочке еще теплится жизнь. Просто она очень замерзла, а еще голодна. Малышка была совсем худенькая, одни косточки, обтянутые бледной кожей. «Она жива», — поспешил он успокоить старшего брата. «Ты молодец, что позвал меня, Вась. Все обязательно будет хорошо». Саша бросился в свою квартиру и, вернувшись оттуда, уже с телефоном. По пути назад он набирал номер экстренной службы. Вызвав на их адрес карету скорой помощи и наряд полиции, он остался ждать их приезда вместе с детьми. Все это время мужчина чувствовал себя крайне беспомощным. Он смотрел на увядающую на глазах девочку и не понимал, что может для нее сделать. Мальчику он принес стакан молока, да согрел его на плите, чтобы хоть немного подкрепить силы ребенка. А вот девочка даже не просыпалась, она словно впала в зимнюю спячку, как красивая и хрупкая бабочка-лимонница. Когда к подъезду подъехали медики и полицейские, некоторые соседи тоже стали выползать на лестничную клетку. Вышла и бабушка Зина, кутаясь в теплый халат и шаркая обутыми в тапочки ногами. Старушка была из тех персонажей, которые обожают собирать сплетни по подъездам, чтобы потом обсасывать их на лавочке с подругами. «Какой кошмар!» — запричитала она. «Ведь это же Валерка спился, небось, окаянный, да? Детей бросил. Вот до чего горько людей доводит». «Вы что-то знаете о детях, гражданка?» — сразу поинтересовался полицейский. Зинаида, которая наконец почувствовала собственную значимость, закивала. «Мамка их Анжела.
Женщина неплохая, но горемычная. Связалась с алкоголиком. Одна работала, одна двоих детей тянула. Вот в итоге в больницу и загремела с воспалением легких, кажется. Уж неделя прошла, как ее на скорую увезли. А то и больше. Охотно делилась информацией бабушка. Отец у них запойный совсем. Пропащая его душа. Ему даже пробку нюхать нельзя, сразу пропадает. Бывало, неделями где-то шлялся с собутыльниками, а Анжела его бедная искала. А сейчас он где? На всякий случай поинтересовался служитель закона у старушки. А я почем знаю? Пожала она плечами. Наверное, ушел в запой. Оказалось, что Зинаида права. Едва жену Валерия забрали в больницу, забота отца о детях хватило на сутки. На следующий день он, оставив детям рекомендации, ушел на встречу с другом. Там мужчина решил позволить себе рюмочку, считая, что одна рюмка не вред, а даже польза. Только вот за одной стопкой была вторая, за ней третья. И так посиделки друзей превратились в настоящий беспросветный запой. Вернулся Валерий на следующее утро, через несколько часов после того, как обоих его детей увезли в больницу. Мужчина был все еще пьян, он не сразу смог осознать, что квартира пуста. «Холодно, как в вытрезвителе», — гаркнул Валерий, шатаясь и стягивая грязные ботинки на пороге квартиры. «Васька, Анька, папка пришел. Вы чего не встречаете, бестолочи?» Квартира ответила ему мрачной тишиной. Мужик нахмурился, стал искать детей по комнатам. С каждой секундой он все больше злился. «Васька, Анька, вы что, бесенята, удумали в прятки со мной поиграть?» — взревел он. «Найду, выпарю обоих. А ну-ка быстро сюда!» Однако дети на его свирепый зов не показались. Их не было и под кроватями, ни в шкафу, ни в ванной. Валерий, будучи в пьяном угаре и шоке, выскочил на лестничную клетку. «Караул! Детей украли!» — заорал он. «Что творится средь бела дня?» На его истошные вопли вышли соседи, хмурые, с презрением глядя на горе отца. Была среди них и соседка, что жила от него через стену, та самая Зинаида. «Ты что орешь, как оголтелый?» — фыркнула бабушка. «Ишь, как орет! Будто белины объелся. Тьфу, смотреть на твою рожу пропитую тошно. Увезли твоих детей, от голодной смерти спасли». «Как увезли?» — не понял мужчина. «А вот так, сосед наш, молодчина, среди ночи всех на уши поднял. Вызвал скорую, полицию. Детишек и забрали», — злорадствовала бабка. Узнав, что случилось, мужчина, конечно же, бросился к дверям Александра. Валерий стал колотить кулаками в дверь, но не с целью отблагодарить доброго соседа. «Открывай, тварь!» — завопил он, жутко разъярившись. «Ты к моим детям зачем вломился? Зачем жизнь людям испортил? А ну, открывай!» Александр, который всего несколько часов как уснул, вздрогнул от громкого шума. Сначала ему показалось, что он слышит раскаты грома за окном, только вот вряд ли тучи стали бы орать матом перед тем, как полить землю дождем. Мужчина, которому так и не удалось отвоевать крохи сна, с трудом продрал глаза. Удары в дверь не прекращались, как и крики. Какой-то незваный гость проклинал Иволгина и обещал неминуемую расправу. Сначала мужчина подумал вызвать полицию, но затем решительно встал с кровати. Распахнув дверь, он застал покрасневшего, брызжущего слюной и дышащего перегаром соседа. «Тебе чего надо?» — прорычал Саша, не собираясь с ним церемониться. «Мне что надо?» — заорал в ответ Валерий. «Это ты зачем-то в чужую семью влез? Где мои дети? Ты чего к ним пристал?» Решив, что с полемикой можно заканчивать, сосед бросился на Сашу с кулаками. Мужчина, однако, будучи профессиональным охранником, обладал отличными навыками самообороны и ближнего боя. Он с легкостью отклонился от летящего в него кулака, перехватив руку и заламывая ее за спину. Сосед сразу заскулил, растеряв весь свой пыл и боевой настрой. «Ты пародия на человека, иди отсюда, пока я добрый», — раздраженно проговорил Александр. «Я об тебя руки марать не буду. Полиция сама решит, что надо делать с такими нерадивыми папашами». Оттолкнув от себя Валерия, Саша хмуро оглядел соседей, что вышли посмотреть на разворачивающуюся сцену. «Концерт окончен, граждане. Кому не понравилось, можете вернуть деньги за билеты на кассе», — буркнул Иволгин и захлопнул дверь. Он сразу пошел в спальню, рухнув лицом в подушку.
Давно мужчина так сильно не мечтал просто выспаться. С того случая прошло 3 недели. К счастью, Саше недавно начальство все-таки смогло найти еще одного сотрудника на место охранника. Теперь Иволгин работал по-человечески, с положенными выходными. Придя домой после смены, он распаковывал 2 шуршащих пакета, битком набитых продуктами. Саша получил аванс, так что можно было и шикануть. Когда он пересыпал конфеты в вазу и поставил чайник на плиту, услышал звонок в дверь. Саша гостей не ждал, но уже ничему не удивлялся. Даже запискам на пороге. Открыв дверь, он увидел соседку Анжелику. Худенькая, низенькая женщина робко ему улыбнулась. В руках у нее был красивый яблочный пирог, щедро посыпанный сахарной пудрой. Дверь их квартиры была приоткрыта, а оттуда выглядывали 2 любопытные мордашки. Сына и дочки. «Здравствуйте, Александр», — начала соседка. «Я пришла вас поблагодарить за то, что спасли моих детей. Скромно, но от всей души. Яблочный с нашего сада, пирог мы с детками вместе пекли. Угощайтесь». Саша растерянно моргнул и взял увесистую тарелку. «Да не стоило, но спасибо, я обожаю выпечку», — поблагодарил он. Мужчина глянул на пирог, еще теплый, а затем на детей и их маму. «Знаете, пирог такой большой, я один, наверное, не осилю», — произнес он добродушно. «А еще я только что поставил чайник и принес целый килограмм конфет. Может, составите компанию?» «Да», — заверещали дети. И чуть покрасневшая Анжелика пыталась вежливо отказаться от приглашения, но Вася уже очень хотел попасть в дом к своему крутому соседу. Оказалось, что для мальчика Саша стал кем-то вроде супергероя. «Знаете, вам, возможно, это не интересно, но с мужем я решила развестись», — негромко произнесла Анжела, когда ее дети на скорость уплетали конфеты. «Я раньше думала, что без отца детям будет плохо, но поняла, что, находясь рядом с ними, они в еще большей опасности. И еще раз спасибо вам, Саша, огромное». С ответом Иволгин не нашелся, лишь кивнул, уплетая сладкий пирог. А когда прощался с гостями, маленькая Аня серьезно посмотрела на своего спасителя. «Когда я вырасту, я выйду за тебя замуж», — категорично заявила девочка. Анжелика, посмеиваясь, увела своих детей обратно в квартиру, а Саша лишь понадеялся, что теперь у них все будет хорошо. Благодарю вас за внимание и до новых встреч.